Провода, тот по рукам телефон, на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра. До утра. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, а может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. И опять на вокзал, и опять поезда, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не уснуть, и опять сквозь грохот колес не послышится слова: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, а может, стук в дверь. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: дверь. Но странный стук зовет дорогу. Может, сердце, а может, стук в дверь. И когда я